уже не любят слушать про войну прошедшую. И как я ни взгляну с эстрады в зал, томятся в зале, мол, что-нибудь бы новое сказали. Еще боятся слышать про войну грядущую, ее голубизну небесную с грибами убивающего цвета. Она еще не родила поэта, она не закусила удила. Ее пришествие еще не ясны сроки. Она писателей не родила, а ныне не рождаются пророки.